Повертаючись до питання стосовно того, коли болить душа, ти втрачаєш своїх близьких і побратимів. Я знаю, що це наразі нині дуже болюча тема для військовослужбовців, для наших захисників. Тому що фактично щодня ми всі стикаємося, особливо вони, вони стикаються з втратою того, кого вони люблять. І коли в тебе загинув твій командир. І після того так само ти втрачав людей. А як тобі вдалося, як то правильно висловити, заспокоїтись і довіряти Богові навіть в таких ситуаціях, де ти бачиш що несправедливість, і тобі здається, що він тебе не чує, але насправді ти розумієш, ти розуміє, що він тебе чує, що він це бачить, і як ти зміг себе заспокоїти, завдяки чому вдалося заспокоїти своє серце? Знаете, те ситуации, которые происходили на фронте, когда ты терял своих побратымев и возвращался сам живым, непосредственно находясь с ними рядом, я понимал, что в этот момент Господь по максимуму меня берег и продолжает беречь. Я не упрекал, никогда не говорил, что ты виноват в том, что мои братья которые были со мной в бою, и они погибли. Не было такого. Я никогда не предъявлял ему претензий. То есть, по сути, ты просто измирился? Тебе удалось это сделать? Чи нет? Мне обидно, да, то, что так произошло, но я... Это мое мнение, кто-то, может быть, с этим не согласен. Я не считаю, что Бог в этом виноват. Перед тем, как выйти там на бой, каждый занимается своим этапом подготовки к этому бою. Кто-то может там чистить оружие, кто-то может там смотреть какие-то новости, кто-то разговаривать с семьей, кто-то молиться. Я молился, я готовился к выезду, я понимал, что я сделал все, что зависит от меня, но всем остальным руководит Господь. А все ты, ну, ты отходил в потаемную комнату, чи это Че ты це робив думками, Ну, ты прям убрав окремую час. Мысля. В Думках. Я не знал, когда будет у меня. Бывало такое, у нас запланирована там определенная операция на такое-то время. Бывало такое, что эта операция переносилась на раньше или на попозже. И... Ну, то есть все, что я вот мог, это я проснулся, и вот у меня там 15 минут времени или 10 минут, в зависимости от того, во сколько проснулся. И я вот там почитал псалом и помолился. Вот прям там. Просто закрыл глаза, сложил руки, вот так вот сидя я, вот сел в уме, помолился, там что-то нашептал себе, и все, и пошел дальше собираться. И вот возвращаемся к вопросу, Касательно того, ну, потерь, а, больно, но все понимают, что это война, и ты от этого никуда не денешься. И то, что ты сейчас жив, это милость Божья по отношению к тебе. Какие были отношения с Богом у тех людей, я не знаю, как и, допустим, вини. Бога или говорить, почему ты это допустил, я не имею права. Есть определенное уважение к нему. И я ему благодарен за то, что я на данный момент живой.